Добрый день. Смотрим дом в районе Адмирал города Михайловска, Ставропольского края. Минутное видео. Здесь у нас прихожая такая с гардеробной. Большая кухня-гостиная с всей необходимой мебелью и техникой. С выходом на крытую застекленную террасу. Это редко очень бывает. Проходим в совмещенный санузел, где все выше среднего. То есть хорошая мебель, хорошее все, со вкусом подобрано. То есть дизайнерский ремонт, можно сказать. Подсветки, где шторы, розетки для телевизора. И вот такая третья спальня. Более медленно в горизонтальном видео. Звоните, приезжайте, покупайте.